скорость маяка. На скорость маяка 60 на 40. И китки есть. Ну, они были, но сейчас чуть почаще. 5-0 рахунок. Хвилы на 53. До 52-го периода. Кто-то может сенсация, сенсация. Руслан Кулик и Руслан очинашка на вкидании. Руслан выиграет, но шайба... Ну, два Руслана здесь. Руслан. То, что Руслан выиграет, это точно. И Руслан шайба, маяк. А? А какой Руслан Маяк, маяк. О, Валерий Лукьянец, где шайбу? Удар соперника ключкой. Шатохин Влад, номер 22. Это другие вылучение, да, у Спартака? Да. Второе вылучение в сегодняшней у Маяка 0. За хвилину 30. Вот как раз хвилина 30. Может вратаря поменять сейчас, попробовать Маяку. Как вы думаете? Валентин надо принимать экстренные меры к спасению игры. Экстренные. Иначе запускать это дело в длинный ящик не солидно, не солидно. и счастливый. Вот ну, и посмотри, что. Счастливый Максим. Руслан Очинашка. Как раз до конца периода вот Федуа отбивает УВ. И так зажимали в пятером 5 на 5. Опять а на 4. Сейчас посмотрим как. Володимир доведет. Кидок внизом. Добивание. Ох, сражение пошло. Подивиться. Подивиться, что робится. Бачите, чини. 5